Слава героям! Вечная слава! Вечная слава! Вечная слава героям! Слава героям! Слава! Зачем эта слава? Для чего она им? Это слава ваша, все живое спасше, себя спасше. Для чего она им? Это слава. Если молнии в тучах заплещутся жарко, и огромное небо от грома оглохнет, если крикнут все люди земного шара, ни один из погибших. Солнце в пустые глазницы не брызнет. Знаю, песни тяжелых могил не кроют. Сердце от имени жизни повторяю. Вечная слава. И бессмертный длинный прощальный пусть не все герои те, кто погиб, павшим. Вечная слава, вечная слава, вспомним всех поимённо, горе вспомним своим. Это нужно не мертвым, это надо живым. Вспомним. Гордый прямо погибший в войне, есть великое право забывать о себе, есть высокое право пожелать и посметь. Стану вечной славой, непорядной смерти. Жизнь обещала, родина, жизнь обещала, любовь обещала. Родина, разве нет смерти? Рождаются дети, Родина. Разве ходила ты нашей смерти, Родина? Пламя ударило в небо. Ты помнишь, Родина? Дед сказал, вставайте на помощь. Родина. Славы никто у тебя не выпрашивал. Родина, просто бьют. Выбор у каждого. Я или Родина. Сам лучший или любой. Родина. Горе твое – это наше горе. Родина. Правда твоя – это наша правда. Родина. Слава твоя – это наша слава. Родина. Плескалось багровое знамя, горели багровые звезды, слепая пурга накрывала багровый от крови закат, и слышалось поступ дивизий, великая поступ дивизий, железная поступ дивизий, точная поступ солдат. Навстречу раската ревущего грома мы в бой поднимались светло и сурово. На наших знаменах начертано слово «Победа». Победа во имя отчизны. Победа во имя живущих. Победа во имя грядущих. Победа. Черный камень. Черный камень. Что ж молчишь ты, черный камень? Разве ты хотел такого? Разве ты мечтал когда-то стать надгробием на могилу неизвестного солдата? Черный камень, черный камень. Мы в горах тебя искали, скалы тяжкие дробили, поезда в ночах трубили, мастера в ночах не спали, чтобы умными руками, чтобы собственную кровью превратить в обычный камни виноваты в том, что где-то под землёю слишком долго спят солдаты. На себя солдаты. Не
неизвестные солдаты, а над ними травы сохнут, а над ними звезды меркнут, а над ними тоже меркнут, и качается под солнух, и стоят над ними сосны, и пора приходит снегу, и оранжевое солнце разбивается по небу, время движется над ними. Зачем ты, солнце красное, все уходишь, не прощаешься? Зачем своим безрадостным сыну не возвращаешься? Если ты любит тебя, я выручу, прилечу огни свои быстрые. Отзовись, моя краиночка, маленький, единственный. Свет гнил, изболелась я. Возвратись, моя надежда, зернышко мое, зорюшка моя, горюшка моя. Где ж ты? Найти оружие мне, чтоб заплакать под могилою. Не хочу я нищим душеньки, только сына милого. За лесами моя ластника, за горами, за громадами. И снегу твои глаза, сердце. Мать, белый свет внутри, изболелась я, возвратись, моя надежда, зорюшка моя, зорюшка моя, горюшка моя, где же?